Представьте уютный вечер у камина, потрескивание дров, мягкий свет огня и атмосфера настоящего комфорта. Чтобы такие моменты были не только приятными, но и безопасными, компания Laser Ворота предлагает стильные и надежные экраны для камина с художественной лазерной резкой. Наши каминные экраны – это эффектная защита от искр и угольков. Элегантный декор, преображающий интерьер. Прочность и долговечность благодаря качественной стали. Индивидуальный дизайн под ваш стиль. Почему стоит выбрать наши каминные экраны? Мы изготавливаем экраны из жаропрочного металла, который надежно защитит ваше пространство от случайных искр, сохраняя при этом беспрепятственный обзор живого огня. В нашем каталоге десятки оригинальных узоров, от классических викторианских мотивов до современных геометрических композиций. А если вы хотите что-то уникальное, наши дизайнеры разработают эксклюзивный эскиз специально для вас. Идеальная функциональность. Каждый экран имеет оптимальные размеры, стандартные или под заказ. Обеспечивает правильную циркуляцию воздуха. Легко устанавливается и чистится. Сохраняет теплоотдачу камина. Мы используем нержавеющую сталь толщиной от 1 до 3 мм. Точную лазерную резку без деформаций. Аккуратную обработку кромок. Возможность дополнительного покрытия. Сферы применения. Домашние дровяные камины. Уличные очаги и печи. Рестораны и кафе с каминными зонами. Дизайнерские интерьеры премиум-класса. Выберите понравившийся дизайн из каталога на сайте lazervarota.ru. Или пришлите нам свой эскиз. Получите расчет стоимости в течение 1 рабочего дня. Наслаждайтесь идеальным каминным экраном через 5-7 дней производства. Специальное предложение. При заказе экрана для камина до конца месяца, бесплатная доставка по Москве. Превратите свой камин в настоящее произведение искусства с экранами от Laser Ворота. Звоните прямо сейчас, наши консультанты помогут выбрать идеальное решение для вашего интерьера. С Laser Ворота ваш камин станет еще уютнее и безопаснее.